так хочется описать нашу жизнь между странами, и отсутствие одиночества, и присутствие слов иностранных, архитекторов с их балюстрадами, мостовые старых булыжников, перелеты с ногами не имеющие, тени двинутых чернокнижников, всех друзей с сумасшедшую Толик, и по планете случайно разбросанных, и вино красных-красной, да, Алексей? Старое. И балтийское небо раскосы, горы песен еще не написанных, лето с обшитыми фестивалями, пароходы и парки с акациями, по которым еще не гуляли мы, незагаданные желания, реки и лето со старыми парапетами, и простые слова «Я люблю тебя», уходящие в небо ракетами.